Мне выпало такое счастье. Я прослушала все новогодние песни. И они у меня стали, они наполнили меня новогодним настроением и ощущением новогодней радости. И я не могу выделить, какая из них мне больше понравилась, но, наверное, песня, которая «Весть», она, это песня, которая воодушевляет, которая вдохновляет, которая учит, учитесь у звезд, живите в радости, наполняйтесь. И в каждом слове, и в каждом куплете этой песни есть конкретика для того, чтобы жить в радости и встречать Новый год с победой.